Ребята, всем привет! Сегодня я снимаю видео, как тут на улице вот такая метель. Метет вот так на улице. Вечер. Обалдеть, конечно. Вот так метет на улице. Вот тут все дороги замело, капец. Тут пройти невозможно. Сугробов дофига. Обалдеть можно после этого. Ну нормальная зима. Ну зато зима это хорошо. Вот. Ну что, на этом мы заканчиваем. Понравилось видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите в комментарии. Всем пока-пока.